это вся движение численности, движение того, что снимать, то есть да, это все надо делать. Но это не достигнет цели. Здесь цель достигнута будет только лишь конкретно получение конкретного судебного решения. У нас как бы есть алгоритм, мы все это знаем, как это правильно делать. То есть по-другому никак. Понятно, что в этом процессе можно подавать запросы и на суды, в частности. Вот пришел, подал иск, грубо говоря, подал сразу запрос. Будьте добры, до рассмотрения дела обозначьте, кто вас уволил, когда, то есть на основании какого закона, на основании вообще, ну, то есть кто вы, понимаете, то есть, ну, запросы, вот эти вот запросы развернутые тоже есть, где они должны, в принципе, предоставить, согласно статье 16 закона Украины про статус судей и судоустрий, весь этот, свои все реалии, то есть обозначится знак судьи, номер мантии, удостоверение. И это не является секретным документом, потому что в большинстве, когда мы вытребовывали до этого, там в 2020 году набрала чинности Конвенция Рады Европы по доступу до официальных документов. Они не имеют права даже международный акт рушить. У нас наоборот, в принципе, в стране у нас, согласно Конституции, согласно декларации тоже, которая была затвержена референдумом в 1991 году, у нас приоритет международных нормативно-правовых актов над украинскими даже. И в этом случае, даже в этом случае, когда вот это все происходит, там целая, скажем так, определенный пакет нормативно-правовых актов именно международных защищает людей как бы намного больше, нежели национальное законодательство. Хотя и национальное законодательство тоже, в принципе, вполне можно брать и применять. Поэтому здесь вопрос другой. То, что нам не нужно ничего утворивать, какие-то там органы, еще что-то. Оно все утворено. Вопрос в том, что правосубъектность другая. То есть правосубъектности нет. Но то, что они делают, это чистой воды сепаратизм. Понимаете? Вот в чем вопрос. В чем он заключается? А в том, что они берут, отделяют определенные как бы часть населения, кричат, что вот мы что-то там утворили, вы еще только лишь можете инициировать процесс утворения. У нас есть право на повстание, оно в принципе у нас Виктор Шишкин расписал, но у нас есть по закону. В преамбуле до основоположных деклараций про основоположные права и свободы людини и громадянина, оно тоже есть, это международный акт, оно там закреплено в самой преамбуле. Поэтому оно у нас есть, и оно у нас в принципе вполне легитимно и легально. Вопрос в другом, то есть если у нас количество людей, которые готовы это делать и понимают, для чего это делать, что мы не идем менять копы в кабинетах, понимаете, в креслах, а мы хотим как бы абсолютный порядок то есть, изменить. То есть, что такое революция, да, или что такое как бы революция, это изменение, кардинальное изменение политической системы. А бунт это просто-напросто, когда берут одну копу, меняют на другую копу. Вот это бунт. То есть разница опять же таки. Нам бунтовать не к чему, нам надо просто наводить политический порядок. Но для этого необходимо определенное количество как бы людей, то есть, которые понимают, за что они идут и для чего они идут, и что им надо как бы делать сообща. В данном случае по поводу вот именно вот, скажем так, взаимодействия с этими организациями подобными, они просто провозглашают себя уже засновниками якогось государства. Никаких компромиссов. Даже перед лицом Армагеддона. Вот что всегда различало нас, Дэниел. Вопрос в том, что реально, то есть смотрите, это все нужно делать, то есть кто готов реально что-то делать. Вот в чем вопрос. Если люди здесь, я так понимаю, пришли, то есть они, наверное, готовы что-то Ну, мы делать. не знаем, что, да. Вот завтра все, мы уже... Они идут туда. Приедьте, поддержите. Вот начинание. Почему их не поддерживать? Если что-то неверно, Константин, ты скажешь, ой, ребята, такой-то, такой-то, чисто подсказать. Так уже неверно. Почему неверно? Я услышал, в основном вакцинация с работой, да, связана, вот от вас, да, то, что слышно. Отстранение от работы, отстранение без от работы. сохранения У заработной платы. многих есть, это, ну, сейчас здесь присутствующих вопрос. Не актуально, да? Есть те, кто по другим вопросам. То есть вы, значит, одна, да, получается? Ну там было вчера много. Там Нет, это она сейчас не вот одна у один нее человек, есть. я так понял, да? У кого от работы отстраняют. Ну, наверное, на данный момент, да. Ну, я думаю, Среди завтра нас это она будет одна, но очень вчера много была людей не одна. таких. Ну вот за одного человека, в принципе, ну, механизм есть, если человек обратится, Там мы нужно, дадим и там, документы. там нужно просто делать несколько шагов до того, чтобы просто туда идти. То есть нужно Не получить, надо кричать, скакать. Это, нужно всё равно получить документы, понимаете?
понимаете? Не нужно там вот это вот толпы, там какой-то физической. То есть, нужно просто спокойно прийти, запросить необходимые документы, которые должны выдать. То есть это делает человек своим запросом, то есть официальным, который касается именно ее данных. Там трудовая книжка, там стаж работы, то есть бухгалтерские начисления. А потом это все берется как бы Выставить заперечення, Да, то есть- во-первых, заперечення работодателю. И уведомить его, что будет направлен иск в суд, если он не отреагирует на заперечення. По-моему, так и собрались делать. Так, Именно да. это Ну, и человека Хорошо, просто я с надо вами даже поддержать А надо. зачем тогда? Зачем Что тогда? кричит, просто что приходит человек, ему вручает какое-то уведомление, он говорит, ну, я не согласен, я вот тут напишу, я не согласен, и по статье такой-то, такой-то, такой. Я говорю, заперечення надали, не надо ничего, вызвали полицию на место, зафиксировали. Кто должен давать? Тот, которому вот человек, которого хотят не допускать к работе конкретно. Дальше что? И она Алгоритм пойдет. действий. Можно написать заперечення и уже как бы отправляться в А, суд. ну, смотрите, Нет, не ну, допускают, смотрите. нас не впускает Ну, у учебное вас же идет заведение. статья 161 на порушение 161 кримінального кодексу і 173 грубе порушення законодавства про праці. Тому що інші причини, ну, Карпович розживав, там, інші причини це Ну вот идет неякісність центральную часть, закону, а потом понимаете? большая То есть, аллея влево. У Поэтому нее такие должны, в крыши, принципе, как бы обращаться суды даже на стадии, на стадии человек 20 досудового здесь. расследования именно Мы ушли, криминального. Анна. То есть вы имеете право обратитися к слідчому судді, слідчий суддя може призупинити розгляд справи, звернутись до Конституційного суду, и там тоже надо на алгоритм, как именно этого делать. Потому что они обязаны, наши национальные суды первой инстанции, апелляционной инстанции, Верховный суд, обязаны обращаться в Конституционный суд. Они пытаются, да, ну типа мы не будем. А они обязаны обращаться в Конституционный суд, и Конституционный суд должен предоставить тлумачення, короче. То есть, если написано «инчи», то какие конкретно? Ну, Что это е- разумею. ну, Просто, вот. Допустим, директора, Так, вам многие заперечення сейчас такое вот. идут на Знакомьтесь. дистанционном навчании, там, школы, Просто если где-то техникумы. у вас там В понедельник они еще сами не знают, как у меня даже есть знакомые учителя, которые тоже не знают, как это все будет в понедельник. Потому что наказы-то Смотрите, я ж вам объясняю, вы берете, когда вы идете, спрашивали когда вы заперечення, туда да, що идете, таке? Не, я просто... когда вы идете, вы берете, тогда получается сразу следующую оперативную группу вызываете, потому что вы фиксируете, что вам должны предоставить информацию по вашей трудовой деятельности, то есть выписку из трудовой вот надо взять. За крайние сколько? За крайние 3 месяца, да, минимум. за полгода. Лучше за полгода. Заработную плату за полгода берете довідку свою, понимаете? То есть, когда вы будете возобновляться в правах, либо требовать компенсацию за то, что сейчас происходит произвол, вам ее от чего-то нужно будет считать. То есть они посчитают материальную часть, которую вы потратили, но вы плюс к этой материальной части еще приписываете моральную. Ну, моральная там сейчас тоже они немножко подограничили, но все равно она в принципе имеет право быть не меньше, чем материальная. Вот. Понимаете, это все За надо суд вы не делать платите рано. тоже. Да. То есть когда вы подаете через СОХ, то получается вы как бы судебный сбор не платите, потому что это розгляд криминальных справ. Ага, понятно. Вот. Но здесь надо просто правильно тоже, потому что здесь у нас все куплено полностью, то есть тут надо быть готовым, что если вы подаете, обращайтесь в СОХ, СОХ будет, скорее всего, просто-напросто списывать до видома, то есть вы берете на протяжении суток, грубо говоря, какой-либо получаете ответ, то есть что СОХ не среагировал, этот самый, получается, ну, то есть слідчий не виконав норму статті 214 вот, криминально-процессуального кодекса. Вот. А после этого, то есть, берете как бы, и уже конкретно идете к слідчому судді, заставляете открыть криминальное провадження, то есть, внести, ну, то есть, это через 303-307 КПК уже вы вносите конкретно відомості до ЄРДР, заставляете слідчого відкрити кримінальне провадження, можете сразу, в принципе, писать на процессуальную дію, на визнання потерпілих. Либо вторым шагом отдельно подаваться, если следователь скажет, ну, потому что бывает, если я тоже с этим сталкивался на практике, следователь заставили открыть криминальную справу, он начинает, а я вас не буду вызывать потерпілих. Типа не это самое. Вы идете, Вона не подаете зможе сама піти подати клопотання, все зробити. опять-таки, слідчий суддя зобов'язаний зобов'язати слідчого визнати вас потерпілою особою, понимаете? То есть, ну, это опять надо, ну, обґрунтовывать, понимаете? То есть, и таким образом, то есть, да, ну, это более, скажем так, длинный путь немножко, но он правильный. То, что вы будете, хоть мы вот такой толпой придем,
Хоть мы придем, короче, там 50 человек, хоть 100 человек, это не, ну, они просто нагонят полицию, начнут, вот, здесь идет порушение громадского порядка, и начнут просто всех вязать. Нет, там попросили еще кого-то прийти, чтобы снимали на видео. Ну, в этом плане, да, лучше все эти, как бы, действия фиксировать, то есть в этом плане, да, я с вами согласен. А вот вы предлагали ваши действия. Ну, то же самое, в принципе. Ну, мы вот стоим, объясняем, что делать мы предлагаем. Но это один вопрос. Вы понимаете, что пока мы не будем реализовывать наши права на местное самоуправление в городе, действительно, то есть как это должно быть. Пусть эти даже, ну, они не правосубъектны, да, но мы должны это все объяснить людям. Люди должны, большинство людей в нашем городе должно это понять, осознать и иметь алгоритм, как влиять. Ну, подождите, есть Європейська хартія місцевого самоврядування. Є додатковий протокол до Європейської хартії, який у нас имплементирован в наше законодательство, где четко дается право каждому жителю принимать участие в процессах местного самоуправления. И они обязаны не дискретивні повноваження, то есть есть дискретивні повноваження, есть императивні повноваження. То есть императивні повноваження это когда есть четкое приписание, то есть ты обращаешься, а он обязан только лишь вот так вот поступить и никак по-другому. А дискретивнее это когда ты обращаешься, а у него есть выбор, то есть у него есть несколько моментов у чиновника, как ему поступить. И вот у нас в законе про местное самоврядування очень много дискретивных повноважень у этих органов и у местных чиновников. На самом деле они должны быть более императивны. То есть, если, к примеру, петиция набрала там количество голосов, то она є обов'язкова до розгляду, и если она касается каких-то экономических моментов, то она, к примеру, должна быть обов'язково включена до программы социально-экономического розвитку на наступный рік. Кстати, мы распишем обращение. Сейчас будем делать как бы всеукраинское обращение. Я конкретно буду там расписывать по национальным законам и по международным нормативно-правовым актам, которые защищают именно, скажем так, людей в этом плане полностью, то есть на стороне людей, и мы будем это подавать на определенные инстанции. Какие инстанции у нас в Украине как бы это есть? То есть это парламент, это уполноваженный, в принципе это его как раз епархия уполноваженного. Омбудсмен обязан в данной ситуации на фоне вот этих всех обращений сразу же обращаться в Конституционный суд, сразу же вносить в ноту в парламент, что это не соответствует. Мы делаем коллективное звернення. То есть мы, допустим, можем делать это все вот от территориальной громады нашего города. Потом, после этого собираем как бы подписи. Можем как в электронном виде это делать. Можем продублировать это все, распечатать и подписные листы по городу пойти собрать. Но это ж нужно немножко более порядочные данные, понимаете? Которые пришли, чтобы мы тоже Вы слышите? Ну, так мы же вот говорим, что можно заниматься. Так, а за то, что Так, жестко. ну смотрите, если вы будете хотя бы возьмете лист с информацией и с диаспора подписей, и между своих знакомых уже, ну так это уже польза, понимаете? Мы не пытаемся. Если вы даже, к примеру, чего-то не знаете, да, не понимаете, но вы хотя бы подключаете людей, которые, ну, то есть, к тем информационным источникам, которые говорят, как что делать, и люди туда говорят, о, так мы ждали, как хотя бы сделать, и тут уже дают методологию, то это уже тоже дело, потому что это тоже общее дело. Ну, как бы так. Ну, сейчас, у меня вот, допустим, сейчас по городу мы подняли вопрос по поводу незаконного повышения тарифов. Ну, я просто А знаю, по поводу земельных вопросов тоже это все поднимается. По поводу вопросов сейчас будет приниматься бюджет на следующий год. Хоть кто-то из горожан вообще интересовался, что закладывается в тот бюджет. И есть второй документ, программа социально-экономического и культурного развития. То есть это проект выполнения этого бюджета. То есть бюджет это цифры. А программа это как этот бюджет должен быть распределен. Так вот, туда входять заклади освіти, повне їх фінансування, повне утримання, понимаете? Вплоть до питания. Почему наши жители идут, каждый в садик идет, в школу идет? А вот тут прийти и сказать, слушайте, ребята, а почему мы должны вот тут, короче, ну вы, в принципе, вы засновник закладов. А? Конечно, можно. Если вы хотите, мы готовы давать эти все документы. Ну, просто получается, как бы людям даешь, а потом как бы так. Да то, что надо думать, то, что надо еще что-то. Но мы готовы как бы уделять время, то есть, понимаете, то есть оно сработает тогда, когда оно будет идти в общем, понимаете? Когда люди, вот
конкретный пример. Вот, Юра, объясни. Не, В ну есть смысле? закон За о что вы не дошкольном платите? Не фонде, никакие мы не платим. Садик. Никакие, да. Так Мы они подали- незаконные, эти фонды. в том числе. Не, есть закон о дошкольном образовании. Есть И закон, мы есть... указали конкретно на дошкольное образование, статьи указали, конституцию показали. И она обязана была выполнять решение. Она выполнила, указала своим воспитателям. Конечно, да. Она говорит, я не Директор хочу. есть юридично відповідальна особа. То есть все вопросы касательно закладу идут выключно через директора. Понимаете? Вот, поэтому как бы это первое. Есть так же самое по школе, то есть закон про освіту, то есть он регламентирует. Есть закон про высшую освіту, то есть люди у нас не читают, говорят, да, зачем? Вот как бы это и есть причина того, что мы так, ну, как бы находимся в А этой такой ситуации. вопрос, как вот это вот финансовая, обязательная, принудительная, и что учебное заведение закрыто, как с этим бороться, как это оспариваться. Смотрите, это порушение, во-первых, права на освиту, вот, это первое. Второе, конечно, то есть, ну, это нужно тоже поднимать, ну, это все есть, здесь надо расписывать конкретно. Давайте начнем с того, сейчас просто актуально с того, что заставляют вакцинироваться. То есть идет давление, понимаете? Идет давление, и большинство людей как бы ну, невежественны в этом вопросе. И получается как бы ситуация, что ну, люди ведутся. Как нам можно оспорить, что это незаконно и Ну, добиться можно, права мы, не же- мы же вакцинировать? только что говорили об этом. Каким образом? То есть сначала делаются запросы, вы берете какие-то документы, которые подтверждают ну, ваше финансовое положение, там, да, ваше еще что-то. Ні, То есть це на если предприятии. это, Это, ну, на а предприятии если на рабочий предприятиях, то вы тогда, ну, грубо, это У грубое нас стоит порушение, вопрос ребенку 17 лет, например, чтобы он учился и не вакцинировался. ну, то же самое, то же самое. То есть это дискриминация, здесь 161. Есть закон Украины про запобегание дискриминации. И там как бы расписаны все формы дискриминации. То есть когда идет состав статьи 161 криминального кодекса, к ней автоматически применяются нормы именно закона Украины про запобегание дискриминации. Потому что это более профильный широкий закон, где это расписано. Еще вопрос, почему, например, парламент там не примет такие законы, чтобы это было все законно? Это юридическая особа. Они как раз этим и занимаются. Они занимаются, чтобы всех вакцинировали. Хотят узаконить, наоборот, свои незаконные Они действия. как раз Они этим уже хотят ответственность узаконить. сняли Ну с я себя говорю, за а почему они вакцинацию. так Вы говорите, Ага. Почему на продаже Ну вообще цирк. Вчера не было, завтра есть. Мы против категорически закона про продажу Наивный. земли и про остальное. То есть, Просто ну, люди вы ничего не хотите, понимают. Земля не должна быть товаром. Земля должна экономически работать, но не должна быть товаром. Вот, понимаете разницу? Мы, в чем отличие, знаете, вот от тех ребят? Мы не хотим создавать какие-то органы. Их не надо, они созданы. Вопрос правосубъектности просто-напросто. И все.